поливать не будет, в общем, камушки. Может, он зарядится от солнца. Солнце тут как солнышка нету. Сейчас, может, солнце повернется сюда и будет нормально. Так, и все. Ладно. В общем, вот такие вот у нас тут дела. Обновочку вам показала. Ладно, все. До новых встреч. Потом еще сниму, покажу, что у нас тут произошло, когда солнышко в прудик повернулось. Да? Тут, сейчас покажу общий план. Тут темно. Ой, ветер такой. Вот. В общем, тут солнышко, а здесь нет солнышка. Тут вот в уголочке только солнышко маленькое, где есть он. И все, больше нету. Я хотела большой, там он, блин, дорогой, этот 870 рублей стоит. Муж узнает, убьет. Что за такую ерунду схватилась? В общем, шмек я. Нехороший человек. Ой, вот так вот. Ну, что так прикольненько вроде смотрится. Что мне продукты кверху кузов вот эти постоянно плавают. Это ерунда. Переворачивать надо. Вода туда затекает, может чем-нибудь закрыть. Опять на бок. В общем, мамка плавает нормально.